Запальный Амадор Лопес никогда не приховывает своих чувств. Он, по праву, заслуживает названия ⁇ Наимоцийнейшего хореографа проекта ⁇ Это понятно! Я просто эмоциональный, да, я, я стою, если хочется плакать, я плачу. Если э, хочется развернуться, уйти, я уйду. Я сказал, не буду говорить, все. я могу гордо сказать, что да, я сильный хореограф, я просто немножко другой, не свое видение. Бачения номерів Амадора не всегда высоко оцінюють члены жюри. Особливые критики викликав номер Ромео та Джульєта. Она удалась очень красиво, очень хорошо. Вообще полное непонимание, почему так получилось, они очень низкие оценки. Простите, здесь был такой немножечко венесуэльский сериал. Это тоже неплохо, но это не высота чувств. Уже извините меня. Это, наверное, вот не в стиле хореографа, то, что он танцевал. Это Скажи был эксперимент, я. и, мне кажется, он немножечко не удался. Я э, ни разу не просил, не буду просить, и не прошу Саши помощь, потому что я знаю, что я сам справлюсь с этим. Он, возможно, немножечко самоуверенный. Может, и поэтому он ставит хорошие оценки другим, а нам нет. Амадора это злит, это его бесит, это видно, он это не скрывает в отношениях со мной. Ну, я уже не мацедальный. Я хочу подойти и сказать, почему так, почему? Он, он даже не здоровый, это со мной. А кто такой Лещенко? Я не знаю, кто такой Лещенко. Амадор – странный человек. Мой сольный номер э, хореографа будет под песню Шекедим Виктора Павлика в финале. Ну, Шекедим, я думаю, будет на десятку. Будет очень ярко, очень весело. Это будет настоящая восточная сказка. Я считаю, что Амадору уже нужно забыть о том, что он из Венесуэлы. Я уже не иностранец, я украинец. Будма. Амадор, дай бог тебе здоровья. Твори, делай то, что ты делаешь, и у тебя все получится. А я буду делать свою работу.